И всем привет, с вами Колеса, и я хочу вам сказать одну очень важную новость. Думаю, это вам пригодится, гаджетуберы. Есть такие люди, которые отсылают в комментариях какие-то ссылки. Пожалуйста, в них никогда не заходите в них. Но я вам хочу сказать причину. Эта причина в том, что это может быть просто ссылка мошенников. И когда вы в них зайдете и зарегистрируетесь, вас могут заблокировать аккаунт в Ютубе или просто удалить Ютубе этот канал. Но гаджетуберы, пожалуйста, будьте с этим аккуратны, и обычные ютуберы. Но слава богу, у меня отключены комментарии, как у меня включен режим безопасности. И мне не разрешают это просто сделать, потому что мои комментарии закрыты, потому что у меня, как вам говорила уже, у меня включен безопасный режим, и я не смогу, даже если мне пришлю такую ссылку, потому что я стала гаджетубером. И если мне пришлю такую ссылку, я ее не смогу открыть. Если бы у меня был выключен этот режим, моя бы любопытность мне бы не угодила, и я бы, конечно же, включила эту ссылку. Но мне не разрешают. И всем пока. Думаю, эта информация гаджетуберам и обычным ютуберам была важна.